Саварбек Газиков пришел сюда со своим внуком. Дедушка показывает им памятник и знакомит с историей своего народа. Подрастающее поколение ингушей должно знать своих героев и помнить о цене, которую предки заплатили за их благополучие. И стар, и млад, тысячи людей собрались на мемориале памяти и славы. 23 февраля в истории ингушского народа тесно переплелись две памятных даты – День защитника Отечества и депортация ингушского народа 1944 года. Началось торжественное мероприятие с прочтения дуа за погибших в годы депортации защитникам Отечества, не вернувшихся с полей сражений. Ветераны Великой Отечественной, политические и общественные деятели, молодежь. Никто не остался в стороне. Все они пришли, чтобы почтить память тех, кого коснулись сталинские репрессии, и вспомнить воинов-защитников Отечества. Глава Ингушетии Унузбек Евкуров напомнил, как ингушскому народу в 1944 году омрачили этот праздник и как наш народ достойно прошел испытания изгнанием. Сегодня мы, отмечая День защитника Отечества, вспоминаем наших предков, наших родных и близких, которые самые суровые дни года испытаний, которые выпали нашему народу в 1944 году, полегли и в пути следования, и там, на чужбине, тогда еще и в последующем оказавшись для нас второй родиной, в Казахстане, в Киргизии, в местах ссылки. Мы в этот день, специально создавая вот этот великолепный мемориал памяти и славы, изучив историю, как мы в предыдущие годы отмечали этот день, пришли к выводу. И я думаю, что многие с этим согласятся, а кто не соглашается, он тоже на это имеет право. Что в этот день мы, как потомки великого народа, который во все времена учился, умел мужественно защищать свою землю, свое отечество, должны помнить, так же, как и вся страна, и отмечать, как и вся страна, наших героев Отечества, наших защитников Отечества. Но так сложилось, что сталинский режим не только нам, а многим народам, которые были полностью депортированы, а это 13 народов вместе с нами, с нашим братским чеченским народом. Именно депортация начиналась в праздничный день. В этом тоже был глубокий смысл подлости по отношению к этим народам. И, наверное, они думали, что мы в такие дни в последующем не будем праздновать или отмечать вместе с другими народами и День защитника Отечества, и 8 марта, и День трудящихся, 1 мая, как мы говорим, и Новый год, так как одних выселили 31 декабря. Так было задумано. Наверное, они думали, что мы пойдем по тому пути, который они заложили на многие века вперед. Мы не можем сегодня запрещать, не вспоминать ни всем присутствующим здесь, ни тем, кого здесь нету, ни себе самим, если мы являемся достойными своих предков. Конечно, мы будем вспоминать, но при этом мы не можем не вспоминать великую плеяду наших героев Отечества. Если мы этого не сделаем, то значит Сталин победил,
Берия победил, Каболов победил. И мы идем по тому пути, который они хотели видеть. Наш народ, так же как и другие 12 народов, проверены на прочность. Проверены на прочность. И поэтому Всевышний нам дает и сегодняшний день, и республику свою, и возможность развивать сегодня нашу республику. Сегодня мы, вспоминая депортацию, трагедию народа, должны с гордостью говорить о наших защитниках Отечества. Сотни, десятки тысяч наших предков, которые во все времена защищали нашу землю. Не только героев Первой мировой войны, русско-японской, русско-турецкой войны, Великой Отечественной, Халхингол, Финляндия, но и народных героев, которые были во все времена, и другие горячие точки. Это все наше. Это никуда не денешь. Это тоже проверка на прочность нашей молодежи, наших ребят. И сегодня тысячи наших ребят служат генералами, офицерами, солдатами, выполняют задачу как внутри страны, так и за пределами по общим задачам Верховного Главнокомандующего и министра обороны Вооруженных сил Российской Федерации. И достойно выполняют. Я сегодня хочу пожелать мира, добра нам всем, нашей великой стране. Я сегодня хочу, пользуясь этой трибуной, поздравить всех защитников Отечества с праздником, сказать: будьте достойны наших предков, которые не сломались и которых не сломали. Сегодня я хочу выразить искренние соболезнования всему нашему народу и тем народам, которые депортированы были, которые были репрессированы, которые положили, потеряли огромное количество людей, великих людей. Но при этом сказать им всем спасибо, и нашему народу спасибо за то, что мы не сломались, выдержали эти испытания и живем сегодняшним счастливым днем. Благодаря своим национальным героям создали нашу республику. За короткий исторический период республика шагнула далеко вперед, завоевав право стать одной из передовых в Северо-Кавказском федеральном округе. Сегодня нас знают не только в России, но и во многих странах мира, создавая и укрепляя основу экономики, культуры, просвещения. Руководство республики не забывало о долге нации перед своими национальными героями и патриотами, павшими в тяжелые времена защиты Отечества. Подтверждение тому мемориал памяти и славы, где увековечены их имена как память для грядущих поколений. Сегодня, в этот день памяти и скорби, мы скорбим по всем жертвам бесчеловечного преступления сталинского режима перед целыми народами. Alhamdulillah, dallı kostüm ba. Izzal halulin yolca, izzal veydiyuhmana, siyallah bolboğa, keginah, sadolboğa unhi, tak haması buğuş, vayqamını boğuğa, busulup kalır boğuğa, ıztıdu adeş, busulup doluş, masdoş halun duhlullahtış, ودنيق صدوخش يزدي لغولخا صدوخش يقدالي دياقسن يوخي نيوين تخونو باخا بوشناخا دق داسر غانح نابرخ يمتك يموخ يخبه угзведа хош ден. Холодное февральское утро 1944 года Идрис Даскиев помнит как сегодня. Ему было всего 12 лет, когда их депортировали. Они прошли через огромные потери и разочарования, но сегодня все это позади. Помня этот день, мы должны идти вперед, развиваться и гордиться тем, что сегодня имеем, отмечает дедушка. Даже мыслить мы не могли, что у нас будет своя республика, что мы вернемся опять на Кавказ. Такого не было. Вот сегодня, что я вижу, этому цену может дать только Аллах. Дай Бог, чтобы мы никогда в жизни, наш народ, не испытал такого.
Дай Бог, чтобы наша республика развивалась, чтобы она была передовых перед другими республиками, чтобы она занимала свое почетное место. Это наша история, наше испытание, которое было пройдено достойно и ценой многих жизней. Молодежь республики по рассказам старших помнит, через что прошел ингушский народ. Наши предки не доказали, а показали своим примером, что они полны мужества и отваги. Сегодня День защитника Отечества, День депортации нашего ингушского народа. Этот день мне важен, потому что все деды, прадеды служили, воевали, спасали наш народ. Этот день невозможно забыть. Для нас сегодня важно помнить этот день, так как это наша память, это наша история. Мы знаем, через что прошли наши предки, наши деды и прадеды. И несмотря на все это, они выстояли, они прошли через все это. И ради их памяти, ради того, за что они так боролись, нужно помнить эту дату и хранить память про них и про этот день. Ингуши воевали в русско-турецкой, в русско-японских сражениях и участвовали во всех важных битвах Великой Отечественной. В обороне Брестской крепости, в битве за Москву, Ленинград, Сталинградской битве, Курской дуге обороняли Малгобек. Тысячи ингушей самоотверженно защищали родину, выполняя клятву о верности, данную 245 лет назад при добровольном вхождении в состав России. Нужно отдать дань нашим старшим, их стойкости, их мужеству. Нашим мужчинам, нашим женщинам, которые выдержали все эти тяготы и лишения в казахстанских степях. И они дали, это старшие нам дали возможность сегодня, вот этот прекрасный день в нашей республике, которая обрела свою государственность. И в этом году в июне будет 25 лет. Это радостная дата для нашего народа, для всех нас. И мы пришли к этому дню. Пришли к этому дню благодаря нашим старшим. Народ и высылки, базируясь на вот этих ценностях, которые веками вырабатывались у ингушского народа, устояли, выжили, вернулись и сегодня участвуют в этой созидательной жизни. И мы всегда должны помнить об этом дне и сделать все возможное для того, чтобы такой день не повторился для истории ингушского народа. В этом году День памяти и скорби отмечен яркой солнечной погодой, будто сама природа напоминает о новом этапе в жизни и развитии Ингушетии. О том, что, вернувшись с фронтов и из депортации, народ стал хозяином на своей земле. И храня память о прошлом, ингуши уверенно смотрят в будущее, которое уже строят сами. Светлана Томова, Зульфия Мислаурова, Адам Далаков. Новости 24.